Марина Миронова, 4 класс. Отрывок из произведения «Стрижонок Скрип». Стрижонок проснулся от того, что ему стало холодно. Он пошевелился и услышал, как вдруг вокруг него завозились и запищали голенькие стрижата, которых мама-стрижиха тоже выхлевала из яиц. А с самой мамы не было. «Скрип!» — позвал ее стрижонок. «Скрип, скрип, скрип!» — повторили за ним братья и сестры. Видно, всем понравилось, что они научились звать маму, и они громче и дружнее запищали. «Скрип, скрип, скрип!» И тут далекое пятнышко света потухло. Стрижата притихли. «Скрип!» — послышалось издалека. «Так это же мама прилетела!» — догадались стрижата и запищали веселей. Мама принесла в клюве капельку дождя и отдала ее Скрипу, первому стрижонку. Какая это была вкусная капля! Стрижонок Скрип проглотил ее и пожалел, что капля такая маленькая. «Скрип!» — сказал он, еще, мол, хочу. «Скрип, скрип!» — радостно ответила мама-стрижиха. «Сейчас, дескать, сейчас!» И опять ее не стало. И опять стрижата тоскливо запищали, а первый стрижонок кричал громче всех. Ему очень уж понравилось, как мама-стрижиха поила его из клюва. И когда снова закрылся свет вдали, он, что было духу, закричал «Скрип!» и даже полез навстречу маме. Но тут же был откинут крылом на место. Да, так бесцеремонно, что чуть было кверху лапками не опрокинулся. И каплю вторую мама-стрижиха отдала не ему, а другому стрижонку. «Обидно!» — примолк стрижонок Скрип. Рассердился на маму и братьев с сестренками, которые тоже, оказывается, хотели есть. Когда мама принесла мошку и отдала ее другому стрижонку, Скрип попытался отнять ее. Тогда мама-стрижиха так долбанула Скрипа клювом по голове, что у него пропала всякая охота отбирать ей еду у других. Понял стрижонок, какая у них серьезная и строгая мама.